Сегодня ты придешь ко мне, сегодня я пойму, зачем так странно при луне остаться одному. Ты остановишься бледна и тихо сбросишь плащ. Не так ли полная луна встает из темных чащ? И околдованный луной, окованный тобой, я буду счастлив тишиной и мраком, и судьбой. Так зверь безрадостных лесов, почуявший весну, внимает шороху часов и смотрит на луну, и тихо крадется во враг будить ночные сны, и согласует легкий шаг с движением луны, как он и я хочу молчать, тоскуя и любя, с тревогой древнюю встречать мою луну, тебя. Проходит миг, ты не со мной, и снова день и мрак, но обожженная луной душа хранит твой знак, соединяющий тела, их разлучает вновь, но как луна всегда светла полночная любовь. Роза, цветов и песен благодатный хмель нам запрещен, как ветхие мечтания, лишь девственные наименования поэтам разрешаются отсель. Но роза, принесенная в отель, забытая нарочно в час прощания на томике старинного издания, канцон, который слагал Рюдель. Ее ведь смею я почтить сонетом. Мне книга скажет, что любовь одна в 13 столетии, как в этом. Печальней смерти и пьяней вина, и бархатные лепестки целуя, быть может, преступление не совершу я. Словно ветер страны счастливой носятся жалобы влюбленных, как колосья созревшей нивы клонятся головы непреклонных. Запевает араб в пустыне: душу мне вырвали из тела. Стонет грек над пучиной синей: чайку в сердце ты мне влетела. Красота ли им не покорна? Теплит гречанка в ночь лампадки, а подруга араба зерна благовонные жжет в палатке. Зов один от края до края, шире, все шире и чудесней. Угадали ли вы, дорогая, в этой бессвязной и бедной песне? Дорогая, с улыбкой летней, с узкими слабыми руками и как мед 2000-летний, душными черными волосами.